Снова лечу в Турцию. Как-то так. Обожаю. Куда идти? Я топографический кретинизм. Ждем. Недолго проверяли мои два паспорта, старый, новый. Теперь куда? Я нашла свое место посадки. Самолет. Точка достигнута. Где моя маршрутка? Нашла. Идем. Турция такая Турция. Меня высадили, сейчас я жду свою подругу, приедет на байке. Привет, вот мы и встретились. Куда мы едем? В ресторан. Мы пришли куда-то покушать. Анжелика. Было так, нормально. Я его до сих пор надо учить.